is next. Dann mit Rückgrüßt. Oh klar. Ja Gott. Weil ich auch nicht klar. Der will ich jetzt auch machen. Ja klar. Und man kriegt es von Jürgen schon. Det här typ mjölk. Fast en vegansk stil. Med aubergine och mango. Då kör vi. Знаю, что все роли уже давно розданы, образы подобраны, декорации собраны. Постановщик ставит великий опыт с понтом, никто не станет спорить с его опытом. Актеры в гримерных зубрят роли, главное остаться на сцене, по-любому нет боли. Эмоции прописаны на бумаге, сначала соло, следом смерть во втором акте. Таланты гримируют о неузнаваемости, необходимо нравиться, срывать овации, остаться в театре во что бы то ни стало. Не главная роль, то хотя бы роль третьего плана. Мне не по духу кем-то написанная либретто. Эй, режиссер, прости меня за это. Твою верю, не верю, для меня пустые слова. В твоем театре больше нет роли.
роли для меня. Твои акторы пусты, их подавляют маски. Знаешь, я верю в сказки, но не фальши. Твои комедии печальные, драмы смешны. Твои великие саги лишены души. Дыши пылью ветхих трухлявых декораций. Этот вал правят боятся и боятся выйти за стен этого старого театра. Ведь ты никого потом не примешь обратно. Твои шуты мечтают играть королей. Короли разучились играть простых людей. Ради признания толпы терпеть боль. Прости меня, учитель, мне не по пути с тобой. Уж лучше быть изгоем для таких, как ты. Лучше сразу сгореть, чем медленно тлеть. Изнутри ведь так много ролей, и всего одна жизнь. Актеры, сцена, занавес, бис. Наша жизнь — это театр, а актеры в нем мы. У каждого своя роль. А кто ты? Жизнь пролетает цветными картинами, превращаясь в сны. Наша жизнь — это театр, а актеры в нем мы. У каждого своя роль. А кто ты? Жизнь пролетает цветными картинами, превращаясь в сны. Опустился занавес, время за полночь. Она от всех спрятавшись тихо плакала. Так прошла жизнь, что ей осталось. Грим был бессилен перед старостью. Вспоминалась молодость, вызывались образы. Главные роли, поклонники и розы. Разбитые сердца, куда девалось все это. Все могут лгать, но не зеркало. Знаешь, время, оно быстрее всех. Не знает сострадания. Увы, время вне ролей, вне сценария. Уже не та игра, не та подача образа. Не те зрители. И даже сила в голосе стала какой-то печальной, что ли. Она сыграла много ролей, кроме одной роли. Всю себя отдав сцене, убиваясь пленом. Живя только одним, верю, не верю. И ничего кроме... Вау! Ursäkta. Skulle ni kunna ta en bild på mig mot denna fantastiska miljö? Ja visst. Ja, okej. Ja, ja, vad är ditt problem? Jag är sur på dig, din jävla främling. Ta fin bild nu. Okay. Bara ställ dig där och så le. Sådär ja. Tackar så jättemycket. Ja, varsågod. Nu joggar jag mig vidare. Tack detsamma.
Нет лишь сотни выцвевших афиш. Сцена дала иллюзию, забрав жизнь. Дом, дети, потом успею. Думала, теперь кляла себя за это. Вот дура, недолго думая. Бокал, вино, яд. Она прошла в зал всех на первый ряд, позволив себе стать зрителем. Перед глазами сцена, лишь перед смертью все обретает цену. Теперь ее место там за кулисами. А эту роль на бис пусть сыграет другая актриса. Все повторится снова в тысячный раз. Великая комедия, циничный фарс. Ведь так много ролей и всего одна жизнь. Актеры, сцена, занавес, бис. Наша жизнь — это театр, а актеры мы. У каждого своя роль. А кто ты? Жизнь пролетает цветными картинами, превращаясь в сны. Наша жизнь — это театр, а актеры мы. У каждого своя роль. А кто ты? Жизнь пролетает цветными картинами, превращаясь в сны. Наша жизнь — это театр, а актеры мы. У каждого своя роль. А кто ты? Жизнь пролетает цветными картинами, превращаясь в сны. Наша жизнь — это театр, а актеры мы. У каждого своя роль. А кто ты? Жизнь пролетает цветными картинами, превращаясь в сны. Kolla, de har en tunnel. Wow. Så jag tar med min ficklampa. Yeah, blood.